Футбольный турнир среди сборных команд микрорайонов в очередной раз состоялся в нашем городе. Это спортивное мероприятие, посвященное празднованию Дня независимости Украины, пользуется популярностью у футболистов и болельщиков. Местом проведения турнира стал стадион «Энергия», на футбольном поле которого проходили напряженные баталии с участием команд из 10 микрорайонов Бердянска. На первом этапе команды были разбиты на 4 подгруппы. По итогам игр группового турнира лучшие сборные продолжили борьбу за награды. Четверка сильнейших команд турнира оказалась такой же, как и год назад. В полуфинальном матче сборная КЗ в этот раз противостояла команде стекловолокна и уступила со счетом 0-5, а сборная центра победила на горную часть 3-2. В главном матче турнира, как и год назад, встретили стекловолокно и центральная часть. В этот раз финальный матч прошел в напряженной борьбе и завершился с ничейным результатом 0-0. Обладатель кубка за первое место определился в серии после матчевых пенальти. Более точными в этот день Оказались футболисты центральной части города. Победившие соперника 4-3. Наша команда уже не первый год выступает в данного рода турнире. Спасибо, кстати, организаторам за то, что провели ко дню независимости. Данный турнир. Как уже говорил, команда наша не первый год. Участвовала и со временем мы в том году были вторые, в этом году мы уже стали чемпионами. Команда стекловолокно очень хорошо играла в этом поединке, но все-таки в серии после матчевых пенальти Фортуна улыбнулась нам и одержали победу. Обладателями бронзовых наград второй год подряд стали футболисты АКЗ, которые в матче за третье место переиграли на горную часть с результатом 9-1. Также были определены и награждены и лучшие игроки турнира. Лучшим вратарем был признан Илья Несвитаев из команды Нагорная часть. Защитником игрок команды «Стекловолокно» Иван Азаренко. Лучшим нападающим стал Иван Копьев из команды центральной части города. По завершении игр команда победители два призера соревнований получили заслуженные грамоты и призы от организаторов турниров.